проголосовал? Да, только что. Ты где, в 17-й школе? Почему же? Или в какой темноте? Юнатор. Где? Станция юных натуралистов. А чего ты там, это самое, прописан где? На Раевском. А, ты на Рейску прописан, на хрен это прописано, надо было пахано прописано. Да ну, я наоборот выписался. Чего? Ну, за квартиру больше платим. Съездили. И пусть не пешком. О, нет.